Всем, всем доброго, доброго утречка. Доброго. Вот, трое разбесились малыши. Один малышочек еще спит. Дрыхни. Доброе утро, малыш. Он отвернулся и спит. Так, мамка всех проверяет, чтобы все были чистенькие. Донечка, а к нам пойдешь? Донечка, девочка. Девочка, идем к нам доброе утро желать. Идем, идем, идем к нам доброе утро всем пожелать. Как же ты не пожелаешь доброго утра всем? Вон, глазки еще сонные. Скажи, я еще не проснулась, еще ничего не понимаю, что происходит. Доброе утро всем, да? Доброе, доброе утро. А эти озорники уже на меня все залезли. Ну, не все, один не залез, да? Один он валякается, малыш. А тетушка с мамой тут как тут. Сейчас моя большая тетушка развалилась, и вокруг нее эти маленькие мышатки ползают по ней. Дядя, скажи, что происходит? Зачем они все на меня заползли? Я хотела поваляться. Они прям ползут, общение им нужно. Да, Доня, вот так вот, помнишь, как твои так же малявочки пушистые, только у тебя пушистые-пушистые были, а тут такие лисенькие по сравнению с твоими. Ты гладиться хочешь, гладиться, обниматься, целоваться, да, зайка маленькая? Сейчас будут детки завтракать, и взрослые будут завтракать, конечно. Сейчас я вам все сделаю, все приготовлю. Отталкиваешь малыша, говоришь, малыш, не лезь мне на мордульку. Но хвосты точно Вигуськины, да? Вигуся, твои хвостики. У всех твои хвостики, хвостики-вертолетики. А тут, посмотрите, тут еще продолжается блаженный сон. Говорит, не-не-не, я не встану, вы все встали, а я пока поваляюсь. Я еще пока не готов к пробуждению. А эти атакуют Дудоньку нашу, Доньку-Дудоньку. Пятнышки все ярче и ярче с каждым днем, а краска с каждым днем меняется. Да? Ой, ты, господи, перевернулся. Вот тут вообще какое яркое это ушко. Это чуть побледнее, но тоже уже окрасилось. А какие кусики-то мы делаем. Все, маленькие бесятки. Маленькие бесятки такие хорошие. Ну, а мы всем желаем доброе утро, хорошего настроения, замечательного денечка. И чтобы все-все у вас сложилось замечательно-замечательно сегодня. Всех целуем. Всем кусики передаем. И вот такое игривое настроение. А? Да? Всех целуем и пока-пока. Пока-пока, наши дорогие.